Всем привет! Если у вас при повороте руля появляются щелчки или же хруст, советую проверить опорные подшипники. Многие люди, когда начинаются такие проблемы, сразу бьют тревогу и думают, что это рулевая рейка. И забывают о том, что у нас еще есть такая штука, как опорный подшипник. Опорный подшипник у нас располагается в верхней части стойки, находится здесь в стаканах. У некоторых торчат болты, 3 болта. У меня оно там скрыто, но суть не меняется. Опорный подшипник служит для того, чтобы стойка проворачивалась при повороте руля. То есть, если бы опорного подшипника не было, то есть у нас бы стойка, то есть либо терла бы по металлу голову, ну вот это, вы сами понимаете, что это к чему это приведет, или же вообще бы стояла ровно. Сейчас я включу видео, там где будет слышно, как он хрустит. Если видео вам было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока.